Так, здравствуйте, друзья! Сегодня решил все-таки заснять, что получилось у нас в результате ремонта однокомнатной хрущевки. Начало я снимал где-то в октябре 2020 года. Закончил я где-то в апреле 2021 года. Прошло уже достаточно много времени. Ну, решил просто показать, что получилось в результате того, что мы отремонтировали полностью разбитую хрущевку. Здесь у нас получилась кладовка. На этом месте был когда-то коридор. Мы ее немножко перепланировали. Сделали вход в зал немножко в другом месте. Балкона не было. Балкон застеклили. Балкон я нанимал, потому что у меня не было времени. Этим временем я делал совершенно другие дела по ремонту также. Остальное, в принципе, я делал все сам. Помогал мне сын, жена. Вот в данной нише холодильник. Это тот самый коридор, который здесь раньше был, который мы отгородили, перегородили. Сделал вот такую дверь, которая прячется в стене. Все облагородили. Конечно, когда делалось, это было все так, в таком виде, что у меня все мои родственники спрашивали: да как ты это все закроешь, да все это ерунда, ты какую-то ерунду придумал. Получилось очень даже хорошо. Дверь никому не мешает. Дверь функционирует. Вот так это все выглядит. Сделали нишу небольшую, складывать вещи. Кухонька достаточно такая очень маленькая. Но в результате перепланировки, когда спрятался холодильник, кухня выглядит вполне достойной, большой. Можно поставить стол гораздо больше. Сами видите, пространства очень много. Светильники встраиваемые. Очень светло. Жене очень нравится. Вечером светится. Кухня получилась очень светлая. Если вы видели, что было в начале, сами понимаете, что здесь вложено очень много сил. Ну и ввиду того, что делалось все самостоятельно, конечно, время, опять же, тратится капитальное. Может быть, если бы нанималось... потолки, соответственно, натяжные здесь, в данной, только в зале. Вот здесь, соответственно, я сам не делал. Стены выравнивать, штукатурить не стал. Клеил гипсокартон на клей, перфекс. Потом тонким слоем отштукатурил, чтобы можно было обои наклеить. Получилось все достаточно ровно. Все красиво, аккуратно. В ванной также
Ну, сначала где клеил, где на брусы. Гипсокартон влагостойкий. Поверху уже крепил панели ПВХ, ввиду того, что это было проще самому сделать, быстрее. Плиткой, конечно, тоже можно, но это гораздо для меня было бы дольше. Квартира нам очень нравится. Так что вот что можно сделать из убитой однокомнатной хрущевки. Всем пока.